Хабибуллин Артем, 6 лет, родная деревня, Габдулла Тукай. Стоит деревня наша на горке некрутой, родник с водой студеной, от нас подать рукой. Мне все вокруг отрадно, мне вкус воды знаком. Люблю душой и телом я все краю мое. Мне памятны навеки события детских лет. Нет времени счастливей, забав беспечней нет. Я помню, как бывало, по черной борозде шагал со старшим братом я за сохою вслед. Я многое увижу, ведь жизнь еще длинна, и ждет меня, наверное, дорога не одна. Но только где б я не был, и что б не делал я, ты в памяти и сердце родная сторона.